Здравствуй, дорогой друг! Приветствуем тебя у костра гильдии рассказчиков. Сегодня мы записываем новую нашу историю. История будет посвящена вселенной супергероев Marvel. И сегодня нашим главным злодеем будет эксперт Макс. Приветствую тебя. Приветствую тебя, приветствую зрителей. Давай Сев- сразу к игре. Да, давай сразу к игре, сразу к делу. Мы сегодня сыграем на Хелле. Быстренько рассмотрим данную колоду. Это классическая колода на сбросах. Ну, опять же, она не идеальная, но из тех карт, которые есть у меня в коллекции, на данный момент винрейт у нее плюсовый. Это 100%, потому что за счет нее я продвинулся, вот играя только на этой колоде, наверное, на 7 уровней. С 70 до 78, по-моему, я сейчас уровня играю в рейтинге. Ну, из Вот. того, что я вижу по картам, как бы все мне нравится. Мне единственное не укладывается в голове Магнета, что он забыл в этой колоде. Да. Ну, во-первых, надо вернуть Блейда. Никак я не привыкну к десктопной версии, да, что тут... Он так, единичку стоит. да. А ну, так, ищем. Стоп. Представь, Стоп, да, стоп, стоп, так центр как бы экрана. битвы не получились по поводу того, что не смогли запустить колоду. Это будет эпично, конечно. Так, где наш Блейд? Что Он за... одну маны стоит. Находится примерно в центре экрана, чуть ниже. Так, 0-1. Увидишь, говори. Стоп. Все. Отлично. Так, у нас есть Блейд. Понятно, что для сброса правой кнопки, ну, Морбиус, Гамбита для контроля стола. Играет у нас здесь Леди Сив. Вот я увидел у соперника, обновил недавно колоду, добавил Смерть. Так как у нас она стоит сама больше, мы уменьшаем тем самым рандом и потенциальную возможность сбросить Хеллу, что для нас очень нежелательно. Мастер меча. Дальше вот интересное изменение, связанное с метой и центральной картой нового сезона Блинк. Вот как раз именно под Блинк сюда я добавил Джубили или же Призрачный гонщик. Одна из этих двух карт потом меняется Блинк на более мощную из нашей колоды. Ну а более мощная, вот по сути наши за 4. 6 или 8. Инфинаут, Магнета, Хелла и Смерть. Ну, по поводу Магнета, статы 6.12, чем его можно, ну, вот так, если заменить, самолетиком до этого, да, который был. Ну, опять же, он забивает потом руку, не всегда это играет, и плюс передвижение Магнета может внести дополнительную В пользу. идеале я могу сказать, чем можно заменить Магнета. Есть, я не помню, как называется эта карта, и, скорее всего, у тебя ее нет, которая сбрасывает всю руку. Все, что у тебя есть в руке, она сбрасывает. Я понял, да, такой у меня, к сожалению, нету, да. Пока что такой карты нету. И она очень классно бы играла вместе с тем самолетиком 10, который имеет А у тебя силу. такая карта есть, да? Не, у меня такой нету. А, Она, по-моему, премиумная или какая-то. ну там Но серия я 4 такую или 5, встречал. наверное. Ну, со временем появится. Я понял, да, о чем ты имеешь в виду, Авриш. Ну вот у нас как раз первый ход идеальный для нас. Мы Инфинаута отправим в сброс. И под следующий ход даже есть. На самом деле данная колода бывает, ты только на третьем ходу или на четвертом делаешь, разыгрываешь первую карту, вот зачастую. Но настолько здесь много жира и прокруток, что в принципе пропуск первых двух, а то и трех ходов все равно дает большую пользу. Ну, на третий, как правило, ты уже играешь. Там много карт за 3. Да, ну были случаи, когда я на четвертой играл, но за счет того, что вытягиваются карты, есть блинк, мы там очень хорошо можем сыграть. Так, ну Направо. здесь... Я направо пока не знаю, что там за локация. Думаю, пока не стоит. Особо тут статы мы не теряем, не получаем. Угу. Ну, Идеально. здесь нам нужно Пропустить ход. пропускать.
Это идеально, ты и так ничего разыграть не Да, на можешь. следующем Просто ходу, если нам сейчас не зайдет наша Джуби, то мы возьмем призрачного гонщика и поменяем его на блинк и вытянем инфинаутом. План пока такой. очень мощно. Очень мощно. Интересно, для чего? Скорее всего, тут квазар или карта без способностей, которая бафается, да, или дроны. Ты обратил внимание, что соперник, он не стал пропускать ход, то есть его здесь устраивают скалы. И, кстати, вот еще большой плюс Возможно, он сейчас у пропустит ход. нашей смерти. За счет того, что были уничтожены скалы, мы за 2 маны потом можем как бонус разыграть. Я думаю, сюда стоит... Но инфинаута на эту я бы локацию не играл, я думаю, он тут пригодится. А Блин, теперь... какая мощь. Да, За теперь... 4 маны 23 стата. Да, теперь справа, я думаю, поставим блинк, и мы сейчас еще что-то мощное вытянем. А вытянем ли мы что-то мощное? Может, блинк и не сыграет. Магнета. Магнета у тебя в руке. А Смерть что у тебя еще Магнета есть? уже есть. Хэлла ты вытянешь. Хелла, да. Ну, в любом случае, у нее больше статов. И тут уже видно явно мы не... Хэлла никого не воскресит, потому что в сбросе никого Да, нет, да, да? да, это понятно. Ну, мы сейчас, кстати, тогда можем блинк и не играть. Мы можем сыграть смерть и сбросить Магнета. И ждать, что будет Хелла. Давай так и сделаем. Я думаю, хорошие статы мы сюда. Мы сейчас Магнета сбросим. Ты в правильном порядке карты разыграл? Ты... Сейчас посмотрим. Ну, это Я не я. обратил внимания. Конечно, в правильном. Я знаю, это не в правильном. А что бы Не в изменилось? правильном. Я не совсем понял. Но ты сейчас играешь Блинк, например, и у тебя 12 силы уходит со стола, меняется на Хеллу. А если бы ты разыграл наоборот и играл Блинк, то у тебя 5 Ага, сил уходит со стола. согласен. В этом плане согласен. Но я думаю, мы тогда Вот, тут не будем. Мы вот. играем, будем надеяться 4-1. вытянуть, да, 4-1. Потому что забирать 12 со стола. С другой стороны, мы, скорее всего, точно вытянем Хеллу. А Хелла нам вытянет Магнета. То есть... Я В думаю, любом случае у тебя все играет. Поэтому играем 4-1 4-1 ставили, и не всё. паримся. Ага, отлично. Тоже интересный ход. А сейчас должна Хелла зайти, значит. И Хелла нам воскресит Блинк, который ничего не заменит, потому что у тебя, по идее, карт... Ага. Нет. А сколько у тебя карт в колоде осталось вообще? Сейчас посмотрим. Одна, и это Хелла. Ну, бывает такое, друзья. Хотя очень редко, но бывает. Так, ну тут мы точно уже проигрываем одну локацию. И вопрос 23. Интересная игра. 17. Ну, если... Давай сюда, наверное, поставим, где более опасно. Блин, если бы у тебя остался Блинк в руке, было бы намного круче. Да. Ну, была битва интересная. В какой-то момент что-то пошло не по плану. Какой, ты просто карты не так поставил, не в той очередности. Там можно было бы играть на том ходу Блинк. То есть ты намекаешь, что мы дали микрошанс сопернику, он им воспользовался? Да, мы не воспользовались. Мы не разыграли колоду на 100%. Перла в руке не очень хорошо. Бывали ли у тебя случаи, когда... Я тут думаю, нужно Морбиуса играть. Когда гонщик тащил всю игру, и ты гонщиком со сбросом вытаскивал Хеллу, и она воскрешала всех. Было, было. Так, ну здесь гамбита смысла нет играть. Риск сбросить Хеллу, плюс мы никого им не убьем. 4 маны, конечно, жалко, но для нас это не главное сейчас, конечно.
Так, будет на уничтожение, да? Против нас играть. Сейчас можно и, ну, в принципе, Мы можем шанс как помочь уничтожить ему. маленький. Но сбрасывать нам надо в любом случае. Тут Ты не зато... особо ему поможешь, потому что у него карты, которые будут уничтожать, а 6 единиц статов он не особо захочет уничтожать. Сейчас посмотрим, да. В любом случае сбрасывать нам надо. У нас опять такой как бы не заход. Все наши мощные карты, которые уже зашли, это и Блинк как бы не сыграет. Ну хотя бы О. мы сбросили не Хеллу, в этом уже плюс. Так, а что мы уничтожили? Я пропустил. Ага, Ты Форд. уничтожил инфинаута. Нет, Ты сбросил врага. инфинаут, Да, но да. мы же гамбитом. Текст карт здесь не применяется. Ну тут Хелла сюда закинет. Давай, наверное, 1,3 магнета скидывать. Пока что все хорошо под сброс. Если не будет пиявки. На столе выглядит не очень, но наблюдая руку, то все окей. А нужно только внимательно смотреть на то, что текст карт здесь не применяется. Ну да, да. А, ну тут я предлагаю вот как раз сыграть сюда 5-12. Я бы не рисковал мастером меча, чтобы Хеллу сбросить. Ну, давай посмотрим. Мы сейчас разыграем, у нас будет здесь 12 статы. И с Хеллой мы инфинаут, магнета. Я думаю, этого должно будет хватить. Поэтому Да, тут согласен. риск рандом лишний нам не нужен. Но у противника неплохо пробафались 2 локации, 20 и 22. Да, Не знаю. сейчас как все упадет. И ставим в центр Мне Хеллу, главное, да? Поехали. Все или ничего. Магнета кого перетягивает? Как у него правила прописаны? Но он С Венома Магнетом будет перетянет. в центр? Смотря куда магнета упадет. Но опять же, если магнета в центр, где текст карт не применяется, то он не перетянет его. Желательно, чтобы Магнета упал направо и перетянул туда Венома, и ты тогда Ну забираешь да. 2 локации. Магнета, он 3 карты стоимостью 3 и 4 перетаскивает. Но опять же, если там свободно. Ну и так выиграли, тоже неплохо. Вот мы должны были перетягивать, если бы здесь текст карт применялся. И в таком, кстати, случае мы бы проиграли. Магнета бы перетянул из этой локации сюда. Я, ну, в каком-то плане согласен. Магнета вносит и в без того рандомную колоду еще больше рандома. Может и правда его поменять надо будет. С другой стороны, он мне спасал игры, когда, знаешь, ты сбрасываешь Хеллу, но у тебя есть еще призрачный гонщик, и есть Блинк, и в этом плане он тоже хорошо выручает. Когда ты его, знаешь, как Магнета разыгрываешь осознанно на 6-м ходу, когда все идет не по плану. Потому Это что план в Б, да? этой колоде, благодаря Блинку, призрачному гонщику, даже если сбросилась Хелла, это еще не конец, не повод прям сразу сдаваться. Бывает даже это повод выиграть 8 кубов, так как оппонент, многие видят, что Хелла сброшена, сразу снэпают. Здесь мы пропускаем, что для данной колоды это нормально. Давай сюда слева поставим. Здесь, кстати, и Морбиус может быть под вопросом. Он тут не настолько много раскачивается. Я вот с той картой, которая сбрасывает у тебя, ну, всю руку, он очень будет хорош, мощен. Я бы, конечно, Дракулу ставил. Дракула очень мощная Давай карта. 3-5 сыграем, давай 3-5 Но ее сыграем пока направо. нету. 3-5? Так мы 3-5 100% направо. Хеллу сбросим. Нет, ты 100%... Он... Ладно, я что-то перепутал с Блейдом, думал правую карту сбросится. Тогда не надо.
А есть... Ну, гамбит тогда. Ну, гамбит, Ну, вероятность 50%, что он уничтожит муравья, а есть шанс, что и не уничтожит. ой, главное, чтобы он нам сейчас что-то хорошее не уничтожил. У нас он, ну, нормально. Вот, кстати, хороший вариант и вообще сыграл. Теперь у нас связка замечательная 4-1 и блинк есть. Интересная карта, но у нас на постоянных способностей вроде бы как и нету. Морбиус Ух ты! хорошо. А вот пошло не по плану, ну ничего страшного. Морбиус отлично играет. Есть такая локация, она бывала частенько попадалась. Там, где постоянные эффекты удвоены. Если ты ставишь туда Морбиуса, то он хорошо набирает очки. Так, что Ух ты. ж, отлично. Ну, тут нам, очевидно, надо за среднюю локацию бороться. Тогда. А может ли что-то магнета сломать? Может. С Может. одной стороны, он кристалл перетянет себе сюда. А, ну, противник даже не дал нам шанса обсудить. Видимо, Инфинаут его испугал. Ну, я бы в его случае, так как он видел, что у тебя сбросилась Хела, сбросился гонщик, то Ну, продолжал да. бы игру. Ну, колода имеет право на жизнь. Вот сколько мы сыграли 3 игры. Давай сейчас еще четвертую финальную сыграем. Пока общий счет 2-1. Поэтому колода неплохая. Ну, я согласен, ее можно улучшать, открывая карту. Вот сюда очень Дракула просится, который в конце он хорошо играет. Дракула, напомню, он одну или две маны стоит, и в конце игры ты сбрасываешь что-то из руки, и он получает, автоматически еще идет сброс, и он получает силу сброшенной карты. Если у тебя там жирные в конце остаются, то может зарешать. Здесь мы пропускаем. Кстати, он также может и Инфинаута скинуть в самом конце, там уже карт немного будет в руке. Ну да, дополнительный шанс дает, плюс начало. Здесь, к сожалению, разыгрывает оппонент, потому что я думал, если он еще пропустил бы пару ходов, как и мы бы 100% монстра забирали. Ну, теперь мы можем только ему помочь. Хотя вот эту штуку обычно скидывают на нашу сторону потом. Хотя вот Но он я уже думаю, имеет не смысл так и играть опасен. в Гамбит, шанс 33% уничтожения сильной карты. Ну да, пропускать не хочется, конечно, когда ее сила... Вот это идеальная локация, обрати внимание, под магнета. Ну, я сюда, если она пустая остается у соперника, магнета сюда перетаскивают, еще и все карты на 4 уменьшаются. Так, давайте Гамбита сыграем в правую локацию, посмотрим, что он скинет. Не хотелось бы, чтобы он связку 4-1 и блинк нашел. Нормально, вроде бы как. У тебя, я смотрю, гонщик это такая постоянная жертва. Да, мы помогли. Откуда скалы? А, скалы за счет карты, за счет дебри. Я думаю, как это Он и мы, тебе мы скалу скалу закинул. уничтожили. Давай, наверное, в левую локацию сыграем. 4-1. Мы ее потом проапгрейдим. Тут будет что-то жирное, я думаю. Ух, как О, на правую неприятно. пошел. Да. О, не сыграем мы, блин, и Блин. такое бывает. Сейчас бы гонщик зашел, например, но гонщик тоже сброшен. У нас получается Нет. 3 карты. Мы сейчас, по идее, сброшены у нас нужные нам карты. Подожди, ты сейчас можешь 1-3 закинуть направо и просто сбросить 7-12. Если зайдет Хелла, играть Хеллу потом. Если не зайдет, Ну, то магнета, да. Магнета в центр. Тут, кстати, вот может и магнета затащить, и тут однозначно его играть. Он, опять же,
Может, поснапаем? А Или нет, ты не уверен в победе? Магнета тут не затащит уже. Я думаю, мы тут проиграем, наверное. Потому что у нас первое раскрытие. Ну, шансы то, что тут 3-4 он поставит. Анигилиус, или как его? Анигилиус, он 5 стоит. Монстр 6. То есть мы сюда разве что можем дать 12. Ну и надеяться, что Ну, он не если он расставит. будет на правую. Я Н- думаю, он будет забирать правую локацию сейчас, и таким образом ты левую и центральную выигрываешь. Посмотрим. Ну, В любом случае, я думаю, это стоит того, что, ну, снэпа явно не стоит. Думаю, ну, сыграть можно попробовать. ах, да. Шансу, а что здесь будет? Да, ну, соперник достойно сыграл. У нас не повезло нам, конечно, тут со сбросами. То, что мы сначала гонщика сбросили, потом вытянули мастера меча, он сбросил. Но в этой колоде, когда играешь, надо на это быть тоже готовым к этому. Спасибо, друзья, за уделенное время. Колода на самом деле хорошая. И, ну, вот у нас получился тут честный винрейт 2-2. Мы не упали, по сути, особо не продвинулись, но когда заиграется колода, можно и 8 кубой на ней делать, когда есть Хелла, или когда сыграет связка Блинк. Я думаю, по мере появления новых карт в коллекции можно еще улучшать, апгрейдить, ну и сейчас это рабочий вариант. Спасибо, Да, дорогие Макс, друзья. тебе за уделенное внимание. До скорых И встреч. тебе спасибо. Спасибо всем за просмотр. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и писать комментарии.